Оракул «Волшебный лес», проводник в мир вдохновения и новых возможностей, передает вам послание под названием «Отворить» или «Раскрыть» и призывает отправиться в путешествие по своему волшебному лесу в поисках первых цветов, красок весны или запаха свежести. То пойти в это путешествие с настроением, выразить восхищение магией природы. Ведь так много еще секретов, которые нужно раскрыть. А потом этот восторженный опыт перенесите на повседневную жизнь, которая на самом деле одно долгое захватывающее приключение с массой загадок и открытий. И волшебство кроется как внутри вас, так и снаружи. И выбор всегда за вами, открыться этой магии навстречу или нет. А вы слышали, как трещит сосновый лес с первыми теплыми лучами солнца? А может, из вашего окна видна кромка леса вдали? Посмотрите на лес и мысленно перенеситесь туда, кем вы себя там видите в этот час.